Сьогодні на першій шпальті. Хто гальмує зміни? Що Україні потрібно зробити для економічного стрибка? І тідайки, теж не іще як низька Пусть вулицю краще вбирають. Санкціонована зброя. Як Європа та Україна збираються бити Росію? Треба закритити, платити Росії, і сказати, що це війна. Курс на поворот. Чи можливо підняти довіру до вітчизняного фондового ринку? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. П'ять головних подій цього тижня. Всесвітній банк погіршив прогноз падіння ВВП в Україні з 5 до 8 відсотків та інфляції з 15 до 19 відсотків. НБУ проінформував банки, що позбавлятиме їх ліцензій за маніпуляції з курсом гривні. Україна ввела митне декларування вантажів із території Криму. Служба безпеки України почала перевірку продажу української національної стевідорної компанії, яку купила державна продовольча зернова корпорація України. Втім, у міністерстві аграрної політики наголошують, що ця угода вельми вигідна для України після того, як вгамуються. Точно розігріті пристрасті навколо державної продовольчої зернової корпорації і української національної та компанії ми зможемо дати повну характеристику, в тому числі із прізвищами тих замовників, які не хочуть, щоб українська держава була потужною, які намагаються перерозподілити той ринок на користь зернотрейдерів. Кабінет міністрів заборонив хімічним підприємствам використовувати природний газ з 1 жовтня. Коррупция разъедает украинскую экономику, словно рак на этой картине Дэмиана Херста, самого дорогого современного художника. Все говорят о необходимости лечения, однако до сих пор сделано в этом отношении очень и очень мало. необходимости реформ в стране еще під час Евромайдану заявили фактично все украинские политики, включая Петра Порошенко и Яценюка. Однако час идет, а реформы нет. Я вижу несколько причин. Первое, это, очевидно, чисто субъективная вещь. Во-первых, правительство по-прежнему коррумпировано, либо большинство его членов. Во-вторых, многие члены правительства слабо подчиняются премьер-министру, потому что они пришли по своим квотам от разных политических сил, которые составляют большинство в парламенте. Ну и третье, конечно, самое важное это отсутствие политической воли. Реформы не принести нашей державе серьезный экономичный эффект. Згідно з розрахунками гарвардського клубу України, проведення швидких реформ у дозвільній, податковій, митній та інших сферах, додасть до валового внутрішнього продукту 86 мільярдів гривень. Скорочення корупції дозволить повернути в економіку 64 мільярди. При цьому державні витрати скоротяться на 24 мільярди гривень. Вражаючі суми. Чи не так? Починати треба з обновлення бюрократії. Але це не просто кадрові заміни. Это процесс, это, это программа. И обновление бюрократии это призыв в бюрократию, призыв, массовый призыв в бюрократию людей Майдана, то есть людей с иным мышлением. Мишленням європейським перш за все це питання податку податків. Податкова реформи давно обіцяється, але бізнес не знає, з якими податками він буде працювати десь за рік, за два. Ну і нарешті це не регуляція, тому що що постійно говориться. Однак дійсно вагомих кроків в цій сирині теж немає. В ожидании реформ Украина зависла словно этот шар на инсталляции Демия Нахерста. Однако, без кардинальных изменений, нас ждет не возврат к прежней системе, а неминуемая гибель. Самый главный вопрос, который волнует фактически весь украинский бизнес. Почему реформы идут так медленно? Ну, во-первых, когда мы говорим о реформах, нужно говорить, что реформы должны иметь план. Ну, или, по крайней мере, какие-то осязаемые и конкретные действия. Сегодня мы имеем ситуацию в стране, когда э, многие инициативы, которые попадают в парламент, они не, голосуют, не голосуются. То есть парламент, э, собственно, свою функцию э, не выполняет. Поэтому мы очень сильно, я лично очень сильно рассчитываю на результаты парламентских выборов э, 26 октября. Поэтому а -а -а. призываю всех, конечно же, пойти на выборы и сделать свой выбор. Если мы говорим о кабинете министров, то есть инициативы, которые принимаются, есть инициативы, которые не совсем принимаются, они буксуют. Хотелось бы увидеть больше активностей по инициации реформ. Посмотрите, вот если мы возьмем вопрос 3G, пресловутый, то 15 числа должно было быть, согласно указу президента, конкретный результат. Его до сих пор нет. Что произошло? У вас есть понимание, почему этот процесс постоянно затормаживается? Дело в том, что мы постоянно находимся в таком продолжительно конструктивном диалоге с Кабинетом министров для того, чтобы достигнуть компромисса в том, что должно быть написано в постановлении. Сложный диалог, дискуссия. Кабмин работает в определенном режиме. Есть урядовый комитет, потом есть заседание Кабмина. Если что-то не согласовано, все заходит на второй круг, на третий круг, на четвертый круг. То есть выходит, что Кабмин тормозит реформу президента? Ну я постараюсь так сказать чуть-чуть дипломатично. Мы находимся опять же в диалоге. Мы пытаемся убедить, предоставляя свои аргументы. Нам предоставляют другие аргументы, мы пытаемся найти компромисс. Скажите, по поводу э, все-таки ситуации с налоговыми реформами. Вначале нам обещали довольно много хороших перемен по иному социальному и по другим вопросам. Дальше получилось так, что шаг за шагом правительство идет на попятную. Создается впечатление, что на самом деле никто не хочет реформ, а, таких глобальных и серьезных. Как вы это воспринимаете? Я думаю, что было бы здорово, если бы в этом стуле сидел Арсений Петрович, и вы задавали ему этот вопрос. Хорошо. То, что касается вас, какие сферы, какие вообще виды реформ вы считаете приоритетными, и на что вы будете делать ставку в первую очередь в ближайшее время? Если говорить о системных вещах, которые должны произойти в стране, ну назовем там несколько ключевых. Первое – это справедливость закона, ну, э, верховенство права. Это касается и антикоррупции, и судебной реформы, и реформы правоохранительных органов. Это важно, да? Это вот первый такой очень серьезный блок. Второй блок – это реформа обороны. У нас есть угроза, мы должны обеспечить безопасность страны. Потому что безопасность страны, безопасность бизнеса, безопасность людей. То есть вот реформы в этом блоке. Второе – эффективная государственная система. – это и децентрализация, и реформа государственной службы. И третье – это реформа, связанная с дерегуляцией. Мы должны стимулировать экономику. Какие самые важные шаги нужно предпринять в первую очередь? Дерегуляция. Убрать все органы, которые мешают бизнесу. Да. Эти ходайки должны, быть, должны исчезнуть как класс. Пусть улицу лучше убирают. Как это сделать? Ликвидировать. Постановление Кабинета министров ликвидуваты. И не надо готовить большой, такой, большой пакет. Давайте вот сегодня ликвидируем два из них. Два. Это ж два. На следующем кабинете еще два. Послезавтра еще пять. Не знаем, что с ними делать. Давайте отменим какое-то их положение. Пусть придут нам, расскажут, что они делают. Эти люди, которые занимаются проверками, всем, они должны объяснить, зачем они существуют. Они, знаете, они приходят и рассказывают. Возможно, имеет смысл, чтобы они прохлили стажировку в компании какой нибудь просто посмотреть, как что такое компания, что как, такое бизнес, да, что такое бизнес. Тот человек, который хотя бы раз в жизни заработал копейку, он понимает какой-то сложный труд. Труд создать рабочие места для других, продать свой продукт, убедить, что это хороший продукт, а контролировать очень удобно. Это ума не надо. Хорошо, скажите, какие шаги э, вы собираетесь для этого предпринять, и самое главное, когда можно ожидать результатов? Ну, во-первых, когда мы говорим о реформах, нужно говорить, что реформы должны иметь план. Как можно говорить в парламенте, который, в котором до сих пор есть, э, я мне тяжело их там, ну, скажем, личности, которые э, поддерживают то, что вытворяет Россия? Есть же там такие люди. Ну, есть да. люди, которые э, присутствуют и. Абсолютно не государственные точки зрения, абсолютно э, не интересы страны, э, очень много популизма, очень много личных интересов. Поэтому мы должны увидеть новый парламент, в котором придет новые политики, молодое поколение, люди, которым здесь жить, у которых здесь дети растут, дети, дети, которых растут и учатся здесь. Группа фармацевтичных компаний Лекхим. Гарантия эффективности, якости и безопасности от профессионалов. Ликхім. Збережемо здоров'я разом. Далі на першій шпальті: санкціонована зброя. Як Європа та Україна збираються бити Росію? Надо платити Росію сказати, що це війна. Курс на поворот. Чи можливо підняти довіру до вітчизняного фондового ринку? Ну, і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. Успех украинской военной кампании на востоке страны во многом зависит от ситуации на экономическом фронте. Но когда в центре Киева замечаешь вывеску Сбербанка России, в которой мирные украинские граждане по-прежнему несут свои сбережения, невольно задаешься вопросом, может ли хоть что-то поколебать экономическую мощь нашего северного противника. Починаючи від березня цього року, світова спільнота застосувала проти Росії низку економічних санкцій. Вони стосуються як окремих людей, так і великих підприємств і країни в цілому. Якщо порівнювати розмір економіки Росії та країн, котрі запровадили санкції, то наш північний сусід здається мало на що здатним карликом. Розмір його валового внутрішнього продукту лише 2 трильйони доларів. Натомість сумарний розмір ВВП країн-ініціаторів санкцій перевищує 40 трильйонів. Планує долучитися до них і Україна. Принаймні, закон, який дозволяє це зробити, Верховна Рада вже прийняла. В той час є частина товарів, по якій ми маємо свого внутрішнього товаровиробника, якому зараз дуже важливо мати ринки збуту. Оскільки ринки збуту наші зараз різко скоротилися в Російській Федерації, і ми маємо внутрішніх виробників, а також можемо замінити іншим імпортом, то по цих товарах можна говорити. Введені санкції вже зашкодили Росії. Ще у лютому її керівництво сподівалося, що обсяг ВВП зросте на скромні 2%. Наразі прогнози стали більш обережними. Зростання у найліпшому випадку почнеться за два роки. За висновком авторитетної британської газети Financial Times, темпи збільшення реальних доходів росіян впали майже до нуля ще у 2011 році. Це був рік, коли тисячі москвичів вийшли на вулиці із протестами проти президента Володимира Путіна. Відтак терпець пересічних громадян може урватися. Наскільки реальними є такі прогнози? Перша шпальта поцікавилася у провідного західного спеціаліста з питань країн колишнього СРСР, старшого наукового співробітника інституту Петерсона, панна Андерса Аслунда. У меня создается впечатление, что э, Европа не очень поддерживает Украину. Почему так происходит? И американские, и европейские э, санкции сейчас достаточно жесткие. Российские предприятия и Россия сама сейчас практически не может получить финансирование от международных э, рынков, потому что. Америка контролирует доллар, и доллар преобладает на финансовых рынках. И международное финансирование – это приблизительно 40% всего финансирования российских предприятий. Сейчас не самая лучшая ситуация для России, для Украины, для отношений России с Европой. Скажите, но все-таки Россия, какое место должна занимать в мире? Мое общее впечатление это, что господин Путин не понимает, насколько слабая российская экономика. Российская экономика это меньше 3% глобального ВНП, и, например, Иран это 1% глобального ВНП. А когда Россия почувствует на себе эти санкции, когда они начнут действовать по-настоящему? Здесь э, два разных вопроса. Первый вопрос ⁇ это какой экономический эффект? Ну, это 3% ВМП в этом году. Будет экономическая стагнация, вероятно, будет маленький экономический спад в следующем году. И долгосрочно российская экономика причамная выглядит. Но какой будет политический эффект, это совсем другое. Вероятно, это больше значит, что возвращаются мертвые российские солдаты. И тоже проблема с экономическими санкциями. это Когда они развиваются постепенно, как мы видим сейчас, тогда Кремль их не всерьез не воспринимает и думает, что общий эффект будет меньше, чем в самом деле. А Кремль, может быть, еще думает, что санкции, которые они могут делать в отношении Европы и всего мира, могут навредить Европе. Это очень мало значит. И вы можете видеть тип предложений, которые делаются в России сейчас. Это в основном российский протекционизм, это российские предприятия, которые не хотят конкуренции. Что это значит? Это значит, Mniejsze prywatne towarów na pierwsze miasta. To znaczy kutsze katastro. To znaczy wyższe ceny i znaczy bursze inflacje. I z tego przyczyny centralny banku, że powiesił procent ustawku. I to znaczy też większe inwestycje. Może mniejsze inwestycje za to kapitał. А как вы видите экономическое будущее Украины? То есть вот то, что происходит сейчас. Насколько сильно э, война и то, что происходит сейчас, ударит по Украине? Мы видели последние два месяца, что э, производство угля и стали снизилось на э, приблизительно половину. Сейчас э, общее ожидание – это э, спад ВМП на приблизительно 7,5%. Это может стать хуже. И что тогда дел... надо делать с экономической политикой? Но экономическая политика – это часть национальной безопасности. Украина сейчас получает большие кредиты от МВФ. Но что делать с этими кредитами? Во многом это значит, что Украина платит разные долги России, российским банкам. Зачем это делать? Это большой Вопрос. То есть на Западе задумываются, зачем помогать э, Украине финансово, если эти деньги уходят потом России. Правильно? Я думаю, что надо э, сократить платить э, Россия и сказать, что это война. Э, Россия украла... 2 миллиарда куба, кубометров газа в Крыму, мы больше не платим России. Надо продумать, что... Но мы не платим России, Россия не дает газ, у нас будет холодная зима. То есть мы, мы не знаем, как делать. Европа нам не очень помогает в этом вопросе. Украина уже три месяца не получает никакого газа от России. Я думаю, что по финансовым вопросам Украина вести намного более жесткую политику по России. Как это делать? Это достаточно сложный юридический и финансовый вопрос. Основні приватизаційні продажі відбуватимуться уже у 2015 році. Повідомив у ході Львівського фінансового форуму міністр фінансів України Олександр Шлапак. За його словами, продаж міноритарних 5-відсоткових пакетів акцій низки підприємств, що приватизуються, зокрема одеського припортового заводу, може відбутися у тому числі і на західних торгівельних майданчиках, зокрема на Варшавській фондовій біржі. Інформагенція «Уніан» 18 вересня 2014 року. Сегодня мы обсудим, каким образом сделать так, чтобы украинский фондовый рынок снова начал развиваться с главой Национальной комиссии по ценным бумагам и фондовому рынку Дмитрием Кевелевым и с генеральным директором биржи «Перспектива» Станиславом Шишковым. Первый вопрос к вам, Дмитрий Михайлович, скажите, пожалуйста, каким образом, почему именно Правительство все-таки предпочитает продавать небольшие пакеты акций украинских предприятий на международных биржах, например, на польской, на варшавской бирже, как заявил сегодня министр финансов, а не предпочитает продавать их на украинских площадках. Ответ на поверхности. Иностранные площадки дают большую ликвидность, иностранные площадки имеют больший опыт. Более прозрачные. а вам вообще не обидно, что вас, как украинскую биржу, не выбрали в качестве площадки, где продавались бы пакеты акций государственных компаний? Ну, знаете, конечно, обидно. С другой стороны, как гражданин, я рассматриваю это примерно таким образом, что если государство заинтересовано в том, чтобы максимальный пакет, максимальный объем денежных средств привлечь за границей, если у него там это получится, то в принципе меня это скорее устраивает. Но если смотреть на вопрос, так скажем, не единично, с разных сторон зрения, то, конечно же, государству необходим развитый в том числе и локальный биржевой рынок. То есть я думаю, что наш биржевой рынок, безусловно, серьезно уступает международным аналогам некоторые объекты, было бы более целесообразно все-таки хотя бы часть их размещать и на украинских биржах. Но ну, это я не только как представитель биржи об этом говорю, а в конце концов, ну, если Украине нужен развитый биржевой национальный рынок, то, наверное, не нужно вкладывать все яйца в одну корзину и ориентироваться только на иностранные биржи. Мир Михайлович, а вот что за последнее время сделала комиссия для того, чтобы исключить варианты мошенничества на бирже, да, исключить варианты инсайд, это варианты, скажем так, когда предприятия украинские будут продаваться на биржах по типа, заниженной цене в силу какого-то сговора с руководством бирж и так дальше. Дело в том, что инструментов для борьбы с такого рода правонарушениями в Украине не было до 2012 года. Только в середине 2012 года, в июле 2012 года по инициативе комиссии были внесены изменения в законодательные акты Украины в том числе в уголовное законодательство, связанное с преследованием правонарушений на рынке ценных бумаг. Ну и в целом манипулирование, инсайт, это те правонарушения, те преступления, которые во всем мире считаются очень сложно раскрываемыми, очень долго исследуемыми. Ну, допустим, законодательство Соединенных Штатов предусматривает проведение... Расследование, связанное с манипулированием, от нескольких месяцев до нескольких лет. Все мы знаем известные процессы, когда в течение нескольких лет силами ФБР, комиссии американской расследовались такого рода правонарушения и приводили к очень серьезным э скандалам, скажем так, на фондовом рынке. Мы пока ну, как в фильме Волк в Уолл-стрит. Да? Уолл-стрит, совершенно верно. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. А зараз підгодіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні днів для програми. Перша шпальта. Україна, Європа і Росія зустріли, ще аби поговорити про газ. Україна каже, аби Росія знизила ціну на газ і змінила несправедливу угоду. Росія каже: ми вам дамо знижку. А Україна каже, а яка знижка Нам знижка не підходить. А Європа каже, вам треба домовлятися. а Потім Росія згадує, за пішов є борг і каже, казинарочі. Знаєте, що найгірше в цій ситуації ніхто з простих людей вже давно не розуміє нічого з газової суперечки. А якщо ті всі міністри так само нічого не розуміють і говорять про те все за старого звичком? Може, саме тому керівник Газпрому і прийшов на прес-конференцію до нашого міністра енергетики. Хоча, судячи з його обличчя, він все одно так нічого і не зрозумів. ради справедливості варто додати, що судячи з обличчя нашого міністра енергетики, він так само не сильно в курсі того, що відбувається. Ну що нам всім з цим робити? Запасатися дровами, ставити на дахи вітряки і забувати про російський газ. Світовий банк оголосив свій прогноз розвитку української економіки у 2014 році. ВВП впаде на 8% і ще на 1% впаде у наступні році. Тут не дуже зрозуміло, тому я пропоную абсолютно по іншому підійти до економічного прогнозу. У центральних, західних, північних, південних та частково східних областях ВВП зросте на 8-9%. У наступнім році трошки буде холодніше. ВВП впаде на 1,5%. Іншою буде погода у східних регіонах. На території, де панують російсько-терористичні війська, буде холодно. ВВП знизиться на 8-9% у цьому році, а у наступнім році. ВВП може і не бути. А тепер давайте перейдемо до економіки того, через кого в Україні така економічна ситуація. Ого, як я дивно речення закрутив. Ну тобто, до економіки Росії. Через санкції вже навіть голова російського збірбанку, пан Греф, каже, що не може жити без благ цивілізації. Мені таки хочеться спитати у пана Грефа наступне. Пане Греф. А ви якось зв'язуєте те, що вам стало гірше жити з останніми рішеннями пана Путіна? І друге питання до пана Грефа. Пане Греф, а у вас ж там проблеми з їжею. Від чого з їжі ви готові всі відмовити? Отож, бо й воно. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура. Просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпарки.